Субботнее утро, мне 10 лет. В Гурзуфе весна за окном. Мама на завтрак готовит омлет. Сходи-ка за молоком. Спускаюсь на первый этаж, паря, секунда, и вот я внизу. Бабвер, налейте, чтоб через края. Гривну потом занесу. Соседка Бабвера несколько коз держит где-то в горах. Какую ценой она тащит обоз, написано на руках. Кольца я не видел, мозоли дал. От сумок дряной сахи вьется усталость за ней по следам забывшей промахи. На стройке работа не в проворот, потрачила за гроши. Полов километра из года в год драила мне для души. Как землей посыпала родное дитя, Господи, страшный сон. И как мужа отправила чуть спустя выяснить, как там сын. Бабвера с любовью льет молоко и плюсом еще стакан. Пей на здоровье, крымский мой кот, хороший мой мальчуган. Ничто расплескает не сумело тепло в лучах ее моря, штиль. Какие бы ветры ни дули в стекло, осядет любая пыль. И после грозы в полста лет длиной любовью к миру полна, такой ослепительной простотой Бабвера озарена. Сколько б я раз не спускался к ней, 8 пролетов отмеря, только улыбкой встречает гостей, милая бабушка Вера.